Йоу, всем привет! Меня зовут Мистер Лек Даниэль, а сегодня у нас обзор на летнюю самоделочку, друзья. Лето уже пришло к нам. В общем, друзья, кому нравится лето или кому, в общем, нравится лето, поставьте лайк. Да, дождливое лето чуть. Ну ладно. В общем, давайте посмотрим вот такую летнюю самоделочку. Это у нас часть от морской, от моря. Здесь мы видим чуть-чуть песочек. Здесь у нас человечек, который купается. Фокус. Вот. Человечек, который купается. Здесь у нас волна есть такая. Как вы видите. Это волна такая прикольная. Видите, знаете, когда есть кто был на море. В общем, есть водичка, а потом белая вот это. Да, когда он накрывается. В общем, у нас здесь есть на доске катается чувак. У меня нету доски из лего, я сделал такую самоделанную досочку. И вот такая самоделочка, друзья. В общем, нечего мне рассказывать по ней. Технику рассказать вам легко. Здесь вы все видите сами, как это все работает, как вы видите. Вот так, чтобы поворачиваться, она может быть по-разному. В общем, здесь у нас человечек крепится. В общем, друзья, по этой самоделочке мне нечего сказать, но вы должны обязательно поставить лайк, подписаться на канал, кто это еще не сделал. Позовите друзей, чтобы тоже подписались на канал, поставьте лайк. Подпишитесь на группу ВКонтакте, ссылочка вся в описании. В общем, ставьте лайк и за самоделочку, и за лето. В общем, с вами был Мистер Лек. Всем пока-пока.